Вітаю, глядачів телеканалу МТМ. В ефірі програма Актуальне інтерв'ю сьогодні будемо говорити про реформи в податковій системі. Гість в нашій студії експерт Запорізького відділення інституту податкових реформ Лариса Церетелі. Вітаю вас, пані Ларисо. В нашій студії. Отже, новий рік Україна зустрічає з новим знову ж таки податковим кодексом. Вже можна сказати, що навіть це стало до певної міри традицією. Це не перші зміни податкові за останні, напевно, навіть 5 років, і не було жодного разу, аби прийняті зміни сприймалися без критики, можливо, навіть і десь і зайвої критики. В чому, на ваш погляд, проблема? Таке дійсно невміння професійно підходити до створення. Законодавчої бази з боку центральної влади і законодавчого органу? Чи це небажання нас, громадян, як платників податків, представників малого і середнього бізнесу і крупного бізнесу, ну, власне, платників, виходити за межі комфорту і знову-таки перебудовувати свою систему, до якої ми звикли? Таке можна трошки і філософське питання, я розумію, але тим не менше. Аналогія ну, це, скажімо так, категорія в якій то мірі філософська. Проблема комплексна. На самом деле и законодательство ну, очень далеко совершило. И налогоплательщик не очень готов воспринимать это новое. И тут надо разбираться, почему. Но перечисляя тех, кто недоволен, вы назвали плательщиков, крупных плательщиков налогов. Вот от них я не слышала еще пока критики. И это тоже симптом, понимаете? То есть, эм, да, действительно, изменения каждый год. Да, действительно, это всегда под елочку это стало традицией. И это главная, наверное, причина того, что это вызывает бурную реакцию. Потому что если вы 3 января узнаете, как вы работаете в этом году, ну, наверное, это поздно. Ничего нельзя спланировать, ничего нельзя предусмотреть. Ну, в общем, не готовы абсолютно. Причем не готовы же не только налогоплательщики. Не готовы. Программное обеспечение, фискальная служба, ну, сама система администрирования, ничего не готово под новое положение. И теперь мы до сих пор не имеем представления, как будут работать некоторые нормы. Мы, я имею в виду все, так скажем, сообщество, не только налогоплательщик. То есть законодательство выходит достаточно поздно. Но это уже, знаете, как набившая скуму норма, что должны быть все э, на, налоговые изменения голосоваться не позднее, чем приниматься, не позднее, чем за 6 месяцев до их вступления mm -hmm. в силу. Это же не просто так. Это есть во всем цивилизованном мире. Потому что это время, за которое налогоплательщик, налоговая служба, все успеют ну, адаптироваться, подготовиться. И тогда это не будет, ну, вот, как обычно, как у нас делается. Ну, ну, справедливости ради нужно сказать, что это не 5 лет, это и 10 лет тому назад было. Но если раньше к этому относились ну, просто с раздражением, то сегодня, через два года, после того, как люди погибли за то, что было не так, это опять так, это, естественно, вызывает уже совершенно другую реакцию. Ну, это, собственно, вот самой реакции выйти или не выйти из зоны комфорта. Но ну, а теперь относительно самих изменений. Давайте скажем, что они не улучшили ничего. Ну, вот, власне, хотела как раз и запутаться. чи покращится життя плат таких податков с принятием нового кодекса. Ну, не улучшится точно. Причем речь же не только о ставках налогов, то есть то, что обычно меня спрашивают. Ну, вот это изменилось, но оно хоть уменьшилось. Дело не только и не столько в ставках налогов. Дело в том, как это все будет действовать в комплексе. Единственное, что у нас снизилось действительно, это ставка единого социального взноса, то, что в народе называется пенсионный фонд. Да, она стала меньше, существенно меньше, и это как бы чуть ли не самая низкая ставка в Европе. Но для чего это делается? Для того, чтобы была детинизация зарплат. Ну, наши конверты, это притча в языцах, да? Для того, чтобы э, зарплаты вышли из тени. Так вот не выйдут. Все равно не ну... выйдут. Ну, потому что, во-первых увеличили, незначительно, но увеличили все-таки налог на доходы физических лиц. Во-вторых, у нас остается такой домоклов меч, как НДС, а у всех плательщиков НДС. Это сумма, которая, ну, вот зарплата, это, естественно, добавленная стоимость. Учитывая то, что у нас такие проблемы с администрированием НДС, у нас все пытаются минимизировать его. Не всегда может быть законными способами, иногда и законными способами. А имея такую возможность, естественно... Минимизируют уже до минимума, скажем так, да, до того допустимого минимума. Это все очень схематически, наверное, не совсем правильно с экономической точки зрения. Нас же смотрит неподготовленный зритель. Поэтому нужно объяснить, что до тех пор, пока у нас будет такая система, то все равно заработную плату будете получать в конвертах. Я вижу в этом самую большую проблему. Это то, что касается непосредственно как бы, вот, обычного гражданина, улучшится ли что-то у него. А теперь давайте посмотрим с другой стороны. Давайте посмотрим на плательщика-субъекта. У малых и у средних точно ухудшается положение. Естественно, за счет того, что м, повышаются другие ставки, другие налоги, это вы знаете, повысятся цены. Следовательно, у того конечного потребителя, у нашего обычного гражданина, который не чувствует себя налогоплательщиком, и так уже упала да, покупательная способность до минимума. То есть доходы же не увеличиваются. А цены растут. Соответственно, тоже ухудшение. Естественно, возникает вопрос, почему? Ну, я думаю, потому что у нас до сих пор, как бы те, кто принимает решения относительно налогов, вот это всего, все, не находят нужным услышать тех, кто их платит. Ну, такая ситуация, когда считается, что это узкая тема, ее понимают только вверху. Ну, где вверху? Министерство финансов. А вот мы тут все ничего... Как бы, Нет, ну это чекайте, может, и другая думка, так скажем, если запропоновать тому же бизнесу и спитать в него, какие бы вы хотели платить податки, чи а, не боятся они отримати ответ жодних? Я не знаю, боятся ли они получить какой-то ответ. У нас же была попытка спросить бизнес. У нас была открытая платформа. Помните, министерство, Министерство финансов все это выслушивалось. Угу. И что? И что? Выслушали. Там было 11 или там чуть больше заседаний, я не знаю, на одном из них был представитель нашей, так скажем, группа, которая предлагала свою налоговую реформу. Все выслушали. Потом сказали, мы посоветовались с бизнесом и сделали наоборот. Но даже не наоборот отнеслось, сделали по-другому. То, что принято сейчас, это вообще не имеет никакого ну, отношения к слову реформа. Ничего не ре... реформа предполагает изменение качественных характеристик, а не количественных. Снижение ставки одной, увеличение ставки другой – это не реформа. Тогда у нас каждый год реформа. Реформа – это изменение принципов, философии. Причем нужно обязательно еще сказать, что речь идет не только о самих налогах. Нужно еще обязательно говорить о налоговой службе. Потому что наша система администрирования ⁇ это главный бич. Если бы у нас изменилась система администрирования, через очень короткий период времени, не сразу, а через короткий период времени у нас бы повысилась дисциплина уплаты налогов. Это точно. Почему сейчас не платят? Да? Обязательно каждый субъект оставляет какую-то сумму неуплаченную, потому что он знает, когда придет проверка, а там есть план. План на штраф это наше достижение, это такой эксклюзив, его нет нигде больше. То есть если приходит на предприятие, то точно есть сумма, ниже которой налоговый инспектор не имеет права принести акт. Понимаете? Uh -huh. И мы можем что угодно говорить о людях, которые там работают, но это люди, это их работа, они выполняют задачи. Правильно, неправильно, совершенно другая, как бы, да, как выполняют, с применением каких методов. Но если стоит такая задача, то это неверная философия. И, кстати сказать, нигде в мире этого нет. То есть пополнение бюджета происходит за счет добровольной уплаты налогов. Добровольной, под страхом как бы штрафных санкций. Да, во всем мире. Никто не хочет отдать все. Но такого, как у нас, ну, я не правду скажу, если я скажу, что нет нигде. На всем постсоветском пространстве с этого начинали. То же самое в России. И было пять лет тому назад, когда у нас еще были, скажем так, нормальные отношения. Уж не знаю, что там сейчас. То же самое происходит и в Беларуси. То есть вот эта вот система администрирования, которая пополняет бюджет за счет дочислений, до сих пор ну, далеко не всегда объективных, І це вот у нас постсоветское достояние. От а, ваш експертний прогноз. Сьогодні і так економіка переживає не найлегші часи, і сьогодні зменшується в тому числі надходження до бюджету державного а, з тих же податків. Ми це прекрасно розуміємо. А, що на майбутнє, знову таки будемо змінювати систему? Однозначно. А, звикнемо до тієї, яка існує. Якщо змінювати, то яким чином? Как изменять нас же, в общем-то, не спрашивают. Вот это самое печальное, что не спрашивают. Я не говорю, что мы точно знаем, и мы панацея и так далее, но нас, представители, так скажем, экспертных uh -huh. групп, поскольку вы меня уже здесь экспертом назвали, достаточно много этих групп. У них у всех есть свои предложения. Во многих из них есть рациональное зерно. Не хочу сказать, что все они вот. Абсолютно правильно. Нет, мы, наверное, все в чем-то ошибаемся, и для этого нужно сделать макро, расчеты макропоказателей. То есть это надо обрабатывать. Есть идеи, есть предложения, оно каким-то образом формализовано, но в любом случае это мало кто рассматривает. А вот то, что будет меняться, это точно меняться в ближайшее время. То есть речь идет о том, что уже по итогам первого квартала в апреле будет опять что-то меняться. И это опять не реформа. Ну, у меня есть такое сравнение, которое всем понятно. Но это, это как наши дороги. Это постоянный ямочный ремонт. Понимаете? Бесконечно, но и самое главное, бесперспективно. Если это опять будет путем изменения какой-то ставки, сейчас большие проблемы у сельхозпроизводителей, у аграриев. То, что приняли и посчитали, сколько это принесет в бюджет, ну это как бы вот одна сторона. А другая сторона, что никто не представляет себе, а как это осуществить у плательщика, и как потом проконтролировать налоговые? Вопрос, который невозможно администрировать. Принимая изменения, внося изменения в наше налоговое законодательство, не всегда просматривают, чем все это закончится. То есть отсутствует, так сказать, причина следственной связи. Вот на сегодня у нас такая проблема непосредственно с аграриями. То есть изменили систему распределения НДС, так скажем, uh -huh. у них это узкие вопросы, наверное, не имеет смысла рассматривать в передаче, но последствия таковы, что это технически невозможно осуществить у налогоплательщика, то есть так как это написано, и самое главное, это невозможно не администрировать, не проверить в налогах. Кто-то же должен был об этом подумать. Я уже не говорю о том, что у грели забрали какие-то деньги. То есть невозможно это сделать. Следовательно, как бы ни сделал налогоплательщик, всегда можно прийти сказать, что неправильно это дочислить. Вот это самая главная как бы, проблема, основная проблема в том, что нет прозрачности исчисления, в том, что нет понятности, как это будет проверять. Вот все вот такое, знаете, как всегда виноват налогоплательщик. Презумпция виновности заложена непосредственно в самой норме. И это неправильно. Ви багато працюєте із платниками податків. Я знаю, що і лекції читаєте постійно розказуєте, да. і про зміни податкової системи. Взагалі, як робити бізнес в Україні із існуючою системою, що радите своїм слухачам? Як реагувати? Ну тим же аграріям сьогодні не сьогодні, а завтра вже розпочнеться новий сезон. Вони сіятимуть, вони вже зараз прораховують, що будуть низькі врожаї. Вони розуміють, що їм нічого буде платити, як їм бути. То, як їм бути, я їм точно посовітувати не можу. Потому что они сами знают, как им быть. Институт налоговых реформ в рамках меморандума с областной, областным управлением фискальной службы и баланс-клуб угу. проводили семинар именно вот по этим всем новациям для аграрии, потому как это больная тема. Мы пришли к выводу, что мы не можем им ответить на очень много их вопросов. Мы все, как вы понимаете, у нас приезжал специалист, который занимается этим вопросом непосредственно из Киева, и мы не смогли ответить им на эти вопросы. А что им делать? Понимаете, как часть из них уйдет в тень, а часть из них прекратит какую-то деятельность вообще. Я не думаю, что у тех, кто прекратит деятельность вообще, будет много. Это чтобы не создавать панику, что завтра у нас все ну, как бы закончится, сельскохозяйственный бизнес. Нет. Но то, что они будут минимизировать риски встречи, с фискальной службой, понимая, что они не защищены абсолютно. Это точно. То есть это опять, опять тенизация. Понимаете, только теперь в другой сфере. Но не думаю, что это так будет, потому что прозвучали уже такие реплики, знаете, сигналы и от министра финансов, что будут пересматривать, поскольку не предусмотрели сложности администрирования. Вот это вот то так, то так. Законодателям как бы у нас позволяется. У нас только налогоплательщику как бы никогда нельзя ошибаться. Любая ошибка налогоплательщика влечет за ошибку штрафы. Арифметическая, тактическая, знаю, там, техническая, но это отдельная тема. То есть тяжелая судьба бухгалтера в условиях украинского налогового законодательства – это тема, которую можно цикл передач провести. Понимаете? То есть всегда виноват. А вот э, на уровне законодателя, я не хочу сказать правительство, но разрабатывало это правительство, можно сначала сказать, что это должно быть вот так, через два дня сказать, что должно быть по-другому, потом совсем передумать. Вы же понимаете, что это собой влечет? Опять будут штрафы. Ну, вроде бы как планируют это изменить. Аграрии на самом деле не, не собираются в этот раз смириться. То есть не проглотили, не съели. Ну, вы знаете, были акции. Я уж никоим образом не призываю никаким акциям. Но они собирались, они выходили. И, насколько я понимаю из того, что слышала вчера, перед этим семинаром, и потом еще виделись с людьми, они готовы к продолжению акций с целью потребовать Принятие адекватного законодательства. Понимаете, здесь уже дело не в том, выйти из зоны комфорта, войти в зону комфорта. Здесь вообще дело в том, чтобы иметь представление, как работать. Вопрос, который мне задают на семинаре, как правило, как правильно? То есть Люди согласны сделать так, чтобы потом не штрафовали. Но как правильно? Но нужно сказать, что я в основном работаю с, с бухгалтерами, с работниками учетных профессий. И моя задача не только рассказать о том, как правильно, а еще в какой-то мере обнадежить их, что и это пройдет, потому что работать становится все тяжелее, действительно все тяжелее. И мне как-то хочется донести, что мы и это переживем, и все опять будет нормально. То есть на самом деле я же такой патологический оптимист, как вчера мы определились, нашли этому слово, да, и точно понимаю, что это когда-то закончится. Если мы уже стали на путь европеизации, так сказать, приближения к цивилизованному миру, и нельзя это не видеть во всех, угу. то мы и учет, и налогообложение в конечном итоге когда-то построим. Хотелось бы поскорее. Ну вот, коли говорят про те що мы все більше и більше бли... наближаємося к Европе, э, власний про те что у европе значно выше податки а не навіть э, зараз в украине але справа как раз в правильному их да. Смотрите, намного больше это наверное не совсем так нужно анализировать что больше насколько больше ставка это цифра. А есть еще такое понятие, как база налогообложения. То есть если вот такое обложить по ставке 5%, а вот такое по ставке 50%, то еще неизвестно, у кого больше налоги. Поэтому все, относительные величины нужно так и рассматривать. Но что точно можно сказать, что очень многие налоги, которые платят наши, скажем, физические лица и субъекты малого предпринимательства, там действительно выше во многих отраслях. Но там настолько все уже установившееся прозрачная да? и точно как бы отсутствуют такие вот механизмы ну, некорректного поведения с налогоплательщиком, что там человек может посчитать, сколько он заплатит точно знает, что он заплатит именно столько-то и рассчитывает на все остальное. То, чего нельзя сделать у нас. То есть, если мы там увеличили... Вот смотрите, я вам приведу пример. Сейчас у нас у плательщиков единого налога третьей группы увеличилась ставка. То есть, те, кто платил 2, платят 3, она увеличилась на 50%. Вы же понимаете, на один пункт как бы 2-3%. По сумме это в полтора раза. А у плательщиков, которые платили 4%, мы будем платить 5%. То есть, на самом деле, на 20%. Вы себе представьте увеличение как бы, налог. Никто ничего не возразил и не сказал. Что мы понимаем, что если раньше это стоило, условно говоря, да, 100, а теперь повысился там налог, то нужно поставить на это цену так, чтобы паритетно и с покупателем своих услуг найти какое-то э, взаимодействие. То есть, ну, давайте на примере, если это стоило 100, да, налог увеличился там на 20, то мы сделаем это 110 и объясним своему покупателю, что часть налогового, как увеличение налоговой нагрузки несем мы, часть несете вы, но как бы это все совершенно нормально решается но если мы не знаем сколько у нас придут сколько возьмут сколько дочислят, и самое главное как правильно посчитать сколько ведь если мы не знаем как правильно посчитать то значит мы не можем рассчитывать на какие-то прибыли на расходы на развитие развития сейчас вообще никто не говорит то есть как бы завершая именно вот эту тему я хочу сказать что там налоги действительно по многих ситуациях выше но поскольку там стабильное законодательство и очень такая корректная по отношению к налогоплательщику налоговая как бы, система, очень корректное администрирование и так далее, там можно быть уверенным, что все будет так, как ты запланировал. И вот эта стабильность и страшная нестабильность у нас, постоянные изменения в непонятную сторону и так далее, приводит к тому, что те бизнесы, которые можно перенести, да, ну, то есть интеллектуальный бизнес, скажем, он постепенно туда Переходити, а можна говорити про те, що якщо її існує якась система, яка добре працює і показала свою ефективність на протязі великої кількості років, скажімо, там в якісь європейські країни, перенести її до України. Є ж система, є система не тільки оподаткування, є є система адміністрування, є система адміністрування, правил. От просто взяти цю систему і до, на наші терени. Можливо, чи це не думаю, що чи нічого, це не правило? Я думаю, що нічого нельзя перенести в такому вигляді. от просто все одно є національні особливості, і вони, во многом наш національні особенності. Mm -hmm. Ментальность другая, Доверие абсолютно нет, нет. Там же полнейшее доверие. Если бы вот тот сельхозпроизводитель, у которого забирают сейчас 50% НДС, знал, что на эти деньги застеклят окна в школе, да, или там отремонтируют кусочек дороги, и ему не нужно будет завтра платить за это самому, то он бы согласился. Потому что люди, которые живут на этих территориях, в любом случае тратят деньги еще на многое другое. Да? Так вот, за рубежом, в Европе, они точно знают, что налоги уплаченные в местный бюджет, будут использованы на улучшение инфраструктуры. На... Ну, або, принаймні, они могут вимагати, чтобы это было сделано. Им, им не приходится требовать. Потому что там никому не приходит мысль в голову использовать это на другое. Вы же знаете, наши коррупционные вещи, не хочется к этому, как бы именно этого касаться. То есть на самом деле мы не можем взять там и полностью внедрить это здесь, но нужно стремиться взять там здравое, как бы здравый смысл. У нас на сегодня, в общем-то, я вам хочу сказать, что э, объективной реальность и здравый смысл нигде никогда не встречаются. Пані Ларисо, я знаю, що ви, окрім того, що консультуєте людей, да і можете робити експертні оцінки. Ви ще й а, пропонуєте певні зміни, власне, подекуди навіть координальні, маю на увазі а, вашу ідею, а, якою ви є ініціатором про скасування податку на додану вартість. Розкажіть трохи про цю ініціативу. Ну, треба сказати, що У нас сказать, да. час уже не так багато, але тим не менше хотілося б торкнутися. Я дуже сказати, що це моя ідея. Це ідея моїх. Соратников в этом mm -hmm. деле. Меня подключили. Я кстати изначально была против отмены НДС. Я говорила, что ну, во всем же мире работает или там в разных странах. Потом последовательные действия наших законодателей привели меня к мысли, что да, так и нужно, и срочно. То есть меня смогли убедить. И да, теперь мы действительно уже полтора года как предлагаем эту идею, что даст отмена НДС. Во-первых, для того, чтобы всем было понятно, мы предлагаем отменить налог на добавленную стоимость и налог на прибыль, время именно заменить их налогом с оборота по разным ставкам, дифференцированный налог с оборота в том размере, в котором плательщики платили, фактически заплатили в 2014 году. Нет у нас такого термина, как налоговая нагрузка, тем не менее он есть. Так вот установить этот налог в замену НДС на налога на прибыль в размере той налоговой нагрузки, которую потребовали и заплатили по 2014 году. В чем, Сделать будет, это? эффективность, чем системы? будет эффективность рассказывать? Во-первых, налогоплательщик заплатит не больше, чем платил бюджет получит не меньше чем получал да? при этом кардинально изменяется администрирование непосредственно самого налога он совершенно прозрачный там нечего считать нечего проверять нечего дочислять то есть спокойные работники у налогоплательщика как учетные службы так и сам собственник скажем во вторых из бюджета не будет возмещения. полностью исчезает вот эта вся коррупционная составляющая которая у нас связана с ндс и таким образом государство выигрывает в том что у него есть нормальные, как бы сказать, сложились адекватные отношения с налогоплательщиком, и когда вот это вот все сложится, и опять будет восстановлен положительный имидж контролирующего органа, такого, как сейчас называется фискальная служба, который был когда-то, это сейчас у нас такое отношение. Вы знаете, какое отношение? А изначально что было нормальное отношение. И вот когда все это будет нормально уже, тогда можно вводить нормальный европейский НДС. Но что здесь нужно сказать? Что НДС в украинском варианте, то есть по нашему законодательству, и тот НДС, который уплачивают в Европе, это разные налоги. И наши специалисты, эксперты нашей организации, Институт налоговых реформ, сейчас как раз занимаются исследованием в таком направлении, чтобы показать, Як оплачується НДС в Європі і як живуть страни, в яких немає НДС? Понимаете? То є не всі ж платять ЕДС, є далеко не во всіх стран. Вже наостанок у, яко... у якості висновку, напевно, То як ви вважаєте, ваша експертна думка, скільки років потрібно Україні для того, щоб дійсно змінити систему і змінити життя на краще? Змінення системи? Еще не повлечется с моей точки зрения, моментальные изменения жизни к лучшему. То есть это долгий процесс. Понимаете, а сколько лет потребуется? Для того, чтобы сказать, сколько лет потребуется, надо начать для начала, ну, как бы, да, потому что на сегодня еще ничего не меняется. Я могу выдать желаемое за действительное, конечно. Мне бы хотелось думать, что я права, если бы мы приняли сегодня, вот если бы была политическая воля, депутаты, которые согласны со всеми вытекающими последствиями и приняли решение кардинально изменить налоговую систему, кардинально изменить э, саму систему администрирования, саму э, фискальную службу, не то, что нам сейчас рассказывают и предлагают, а действительно кардинально, то я думаю, что пяти лет бы хватило для того, чтобы сформировать все нормально, а дальше начнется рост. То есть пять лет – это не до полного счастья, а это до ощущения свободы, ну, как бы для возможности развиваться. Вы знаете, наш народ очень креативный. Вспомните 2008 год, когда дали возможность развиваться. Как быстренько все пошло. И таких примеров из истории можно много как бы привести. Я думаю, что как только он начнется, дальше все будет быстро, и это будет такой очень позитивный процесс. Ты вам благодарю за возможность поступковаться и почувствовать вашу экспертную точку зора. А нашим глядачам, нагадаю, что это была программа актуальные интервью. Завершайтесь на нашем телеканале до новых интересных встреч в Т-студии.